На месте будущей Москвы находились владения Суждальского боярина Кучки. От его имени пошло Кучково поле, историческая местность в самом центре Москвы, между Лубянкой и Сретенскими воротами. В святые места с языка Мокши слово Кучка переводится как центр. Юрий Долгорукий отнял у него красавицу жену. А самого Кучку убил. После убийства Юрий Долгорукий встретился в бывшем доме Кучки с Святославом Ольговичем. Ольговичи были непримиримыми противниками старших Мономаховичей, а младший сын Мономаха с Ольговичами дружил. По маме Ольговичи были половцами. И Юрий, и Святослав были женаты на половецких княжнах. Их жены приходились друг к дружке а родными сестрами. И вот сидели эти двое свояков на московских болотах и договаривались, как будут делить Русь после того, как захватят Киев.